Резкое похолодание и внезапная гроза с градом заставили врасплох отдыхающих на пляже в Новосибирске. Температура за считанные минуты упала с 40 до 22 градусов. Сильный ветер заставил купальщиков выбраться из оби, после чего пляж засыпало градом диаметром до 4 сантиметров. Растерянные новосибирцы пытались прятаться от него под полотенцами, металлическими зонтиками-грибками, деревьями и навесами ближайших кафе. Некоторые смельчаки решили переждать непогоду прямо в воде, но в конце концов были вынуждены покинуть реку и также искать укрытие. Несмотря на ураганный ветер, на пляже никто не пострадал. Однако в городе Бердске Новосибирской области резкая смена погоды привела к жертвам. Сваленное грозой дерево придавило 2 трехлетних девочек-близняшек.